Здоровье – это состояние полного физического, психологического и социального благополучия. Всем нам стоит задуматься, здоровый ли образ жизни мы ведем. Что можно сделать для укрепления и сохранения здоровья? Добыть и сохранить здоровье может только сам человек. Наше здоровье зависит не от количества выпитых таблеток, а от образа жизни, который мы ведем, от состояния окружающей среды, от обращения с природой. Сегодня речь пойдет о здоровом образе жизни. Гиподинамия – это малоподвижный образ жизни, опасен тем, что приводит к ослаблению мышечной системы, ожирение – заболеваниям сердца и пищеварительной системы. Каждое утро умываться холодной водой. Обжора роет себе могилу зубами, говорит народная пословица. Употреблять в пищу поливитамины или вводить в свой рацион салаты из моркови, яблок, свеклы, капусты, лука и зелени. Постепенно надо закаливать свой организм. Поговорки учат нас правильному режиму питания. Завтрак съешь сам, обед раздели с другом, а ужин отдай врагу. Человек в сутки должен спать 8-10 часов. Для формирования осанки следует заниматься плаванием, гимнастикой, легкой атлетикой. Кальций, он придает костям твердость. Много кальция содержат молочные продукты. Пчелиный мед – первое средство от простуды. Он и жар из тела выгоняет, и силы подкрепит, раны заживляет, зрению помогает, воспаление во рту лечит. Пчелиный яд лечит радикулит, служит обезболивающим средством. Прополис – это пчелиный клей, используют для заживления ран, обладает бактерицидным действием. Пчелиное молоко применяют при заболеваниях сердца. В доме, где живет кошка, реже бывают сердечно-сосудистые заболевания. Медицинская пиявка, высасывая кровь, способствует снижению кровеносного давления. Черная икра повышает количество гемоглобина в крови. Кроме того, ее употребляют для восстановления сил прооперированных больных. Рыбий жир содержит витамин D, который необходим для правильного формирования скелета. Для лечения опухолей рака современная медицина использует акулий хрящ. Шерстяные жилеты и платки из собачьей и верблюжьей шерсти помогают от приступов радикулита. Лекарство пантокрин изготавливают из рогов северных оленей. Малая доза яда змей является замечательным лекарством. Козье молоко по своим свойствам ближе всех к материнскому молоку, поэтому его пьют во время болезней, чтобы укрепить здоровье. Коровье молоко дает нам огромное количество полезных продуктов. Это просто кладезь витаминов, веществ, необходимых для человека. Кумысом лечат больных туберкулезом. Также используют при лечении желудочных болезней, малокровия, сердечно-сосудистых заболеваниях. В кумысе большое количество витамина С и активных видов дрожжей. Для профилактики ангины и насморка делают холодные ножные ванны, так как нервные окончания стопы и носоглотки связаны. Движение – это жизнь. Радуйтесь каждому новому дню. Будьте добрее к близким вам людям и окружающим. Будьте приветливы. Здоровья, счастья и удачи! Всю необходимую литературу по данной тематике вы можете найти в Центральной библиотеке.